О, Саренгар, место это полно святостью. Ты берешь на рынке кувшин вина и слышишь от продавца, что колючие аскеты сильнее звездных мистиков. Торговка маслом точно знает, шестая душа важнее пятой. Банщицы говорят о чистоте спирали, а водоноша, сгибаясь под тяжестью коромысла, поет о каре богов, что насылают на грешников шкуры, рога и копыта. А вот оливки там хороши. Цитата госпожи Тармавирны, страница Чогда. 4 и 1 шли по ночным улицам города, древнего, славного и огромного. Извивы и потоки великой реки рассекали его на много частей. Белые башни и ступенчатые пирамиды возвышались над вершинами его холмов. Стены разделяли его кварталы и общины. 4 и 1 должны были быть 5 пальцами одной ладони, кулаком правосудия, но смотрели друг на друга как враги. Саренгар, жемчужина севера, успел стать расколотым городом. Они снарядились в обход по-разному, эти люди, стражники. Большинство одели кожаные нагрудники поверх плотных, выкрашенных вайдой туник. В руках у них были копья с бронзовыми наконечниками, в ножнах на поясах короткие мечи из того же сплава. Белый плащ пятого не спадал до самой мостовой, а тяжелый доспех блестел в свете фонарей, прозвякивал при ходьбе. «Слышишь, как вырядился? Гремит, словно княжья кухня». Очень заметно прошептал один из 4 другому, высокий и какой-то особенно наглый. «Завидуешь, зареченец?» Хмыкнул тот, кто был в металлической броне. Бронза год от года становилась все ценнее и дороже. «Что вы, господин мой, мне вот просто интересно, как вы в таком заварьем с бунтарями гоняться будете? Или за оборотнями? У нас тут в Заречье считают, что мутанты твари чуткие и быстрые. А у вас в верхнем городе что, как-то иначе думают?» «Ашваран!» — рявкнул другой из-за речного отряда, вроде бы его старейшина. Человека из верхнего города на эту 10-дневку приписали к нему, взамен убитого в боях с бунтовщиками стражника. «Но вождь, мне и вправду интересно!» «Ашваран, молчи!» В наступившей недоброй тишине прошли 2 квартала, прежде чем свирепым порывом налетел ветер, захлопал тканевыми навесами торговых лавок, зашелестел флажками многочисленных святилищ, завыл в узких переулках, словно тварь с отравленных земель. «Проклятая погода!» — поежился старейшина. В этом 4 и 1 могли и согласиться. Ветер дул с дальнего юга, холодного и искалеченного Великой войной. Пролетая над развалинами тамошних городов из бетона, бронзы и потускневших кристаллов, он вбирал поразивший их яд, злую магию, злое излучение, злые частицы. От них люди болели и изменялись. И случалось это в последние годы все чаще. Казалось, что горы, дугой отгораживающие северное княжество от южного и восточного Ядоземья, почему-то утратили способность защищать. Начался еще и дождь, мелкий и колючий. Если такой продлится долго, от него начнет тошнить. «Проклятая погода! Пусть уйдет!» Старшина накинул капюшон, поцеловал висевший на шее амулет, пластинку нефрита с древними значками. «Да расточится она!»
Да и зайдет она из Ломана. Поддержал его человек из верхнего города, но такими словами, что лица четверых закаменели, а Шварар и вовсе сплюнул и сказал: Город называется Серангар, лысач. Я Ломанни, зареченец. Улыбнулся лысач, снял свой шлем. Гладко, ради веры выбритая голова тут же заблестела от мороси. Ломанни, не боишься, что башка от дождя шерстью обрастет, а, Ломанни? Или и вовсе рога прорежутся? Боги хранят праведных. Белоплащный похлопал по груди напротив сердца, где в бронзу была вплавлена круглая рельефная печать из закаленного волшебного стекла. Считалось, что такие защищают последователей мирят от озверения. Одного из ваших недавно перекинуло, Заметил Ашваран. Этот удар достиг цели. Ломанни выругался и надел шлем обратно. Он был слаб, и слышал я, что он подделал свое родословное и веру, лишь бы сбежать в верхний город. От вас, варваров, сбежать. Этот удар тоже достиг цели. «Пусть заткнутся они оба!» Опять поцеловал талисман старшина и устало вздохнул. «Это будет долгая ночь». А если тебе нравятся истории, что я нахожу, либо мой голос, то не забывай, что есть такие замечательные кнопки, как лайк и подписаться. А чтобы не пропустить новые видео, нужно бряцнуть по колокольчику. Всем удачи и пока-пока!